Спаситель Христос, слез потоки, девочки, скажем Иисусу, грех ли ты, мучит постоянно, скажем Иисусу, скажем Иисусу, Он нас спасение принес. Нет другого ближнего такого, как наш Спаситель Христос. Скажем Иисусу, или заботу не дают работать, скажем Иисусу о всем. Скажем Иисусу, Он нам спасение принес. Нет другого ближнего такого, как наш Спаситель Христос. Смерть ли тень носит мрак сомнения, скажем Иисусу, вздыхая Господь не славе, скажем Иисусу о всем. Скажем Иисусу, Он нам спасение принес. Нет другого ближнего такого, как наш Спаситель принес. Аминь. Здравствуйте, уважаемые братья и сестры. Хочется всех вас поприветствовать на нашем библейском семинаре, всех участников. Хочется вас всех поблагодарить от всего сердца за то, что вы высвободили свое драгоценное время для того, чтобы услышать Слово Божие. Семинар наш пройдет до 1 ноября. Желаю вам внимательно послушать все Слово со всем усердием, со всем вниманием. И для этого, пожалуйста, послушайте объявление. Во время семинара очень просим вас, чтобы маски не снимали. Также хочется попросить вас о том, чтобы сотовые телефоны поставили на беззвучный режим или отключили, чтобы не мешать рядом сидящим. Также хочется вас попросить, постарайтесь во время семинара, чтобы в зале не было хождения, также чтобы другие не отвлекались. И перед тем, как начнем изучать Слово Божие, сейчас пастор помолится, и Слово будет говорить пастор Ким Даниил. Спасибо. Он разрешил нам сегодняшнюю возможность. 예, 저희들 같이 또 서로 인사들 나누시겠습니다. Давайте перед началом вместе поприветствуем друг друга. 앞에 불 좀 켜주세요. 예, 날씨가 좀 서늘해졌습니다. На улице становится немножко прохладнее, да? 예, 강당은 좀 따뜻하게 하려고 하는데 괜찮으신가 Сами 모르겠습니다. стараемся, чтобы вам холодно не было, да, вот тоже топим с утра. Нормально, не холодно вам? 예, 또 혹시 불편한 거 있으시면 미리 말씀해 주시면
불편함이 없도록 하도록 하겠습니다. Если что-то не устроит, если будут какие-то неудобства, пожалуйста, говорите заранее. 예, 우리가 귀한 시간 함께 해서 하나님 말씀 배우는데요. Мы с вами уделяем свое время драгоценное для того, чтобы изучать Слово Божие. 예, 하나님께서 도와주셔야 하나님의 말씀을 우리가 알아들을 수 있습니다. Чтобы понять это Слово Божие, принять сердцем, обязательно сам Господь должен посодействовать в нас. 예, 그래서 먼저 기도하고 말씀을 상고해 보도록 하겠습니다. И для этого, конечно, вместе давайте все помолимся. 우리를 언제나 사랑하시는 하나님, 하나님의 말씀 앞에 저희들 함께 모였습니다. Господь, Ты всегда любишь нас, и мы сегодня собрались перед Словом Твоим. 늘 함께 했던 분들, 또 새롭게 참석한 분들 있습니다. Есть также братья и сестры, которые пребывают с нами вместе каждый день, и те новенькие, которые подключились к нам сегодня. 상관없이 하나님의 말씀을 알아들을 수 있도록 주 성령님께서 도와주시옵소서. Просим Тебя, Господь, чтобы Ты Духом Святым посодействовал в нас, чтобы мы могли бы принять Твое Слово. 성경을 통해서 창조주 살아계신 하나님을 확실히 알고 믿을 수 있도록 도와주시기 원합니다. Помоги, Господь, чтобы через Твое Слово, чтобы мы могли бы познать истинного Бога Творца. 모든 시간 주 성령님께서 도와주시옵소서. Чтобы Ты, Господь, руководил в этот час нами Духом Святым. 말하는 자들의 심령과 듣는 심령을 귀하게 인도해 주시옵소서. Благослови, Господь, и используй ради Своей воли слабые уста, проповедующих Твое Слово, и сердца всех слушающих. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Молимся именем Господа нашего Иисуса Христа. 아멘. 예, 저희들 신약성경 로마서 8장 5절 6절을 보시겠습니다. Давайте вместе откроем Библию, Новый Завет, послание к римлянам, 8 глава, 5-6 стихи. 신약성경 로마서 8장 Новый 5절 Завет, 6절입니다. послание к римлянам, 8 глава, 5-6 стихи, страница 194. 저희들이 말씀 진행하는 시간이 굉장히 빠르게 진행이 될 것입니다. От того, что времени мало, да, поэтому для нас тоже может показаться, что очень быстро будет проходить время. 그래서 성경 찾기 어려우신 분들은 앞에 보시고 하시면 괜찮겠습니다. Поэтому, если кто не сможет открывать у себя Библию, да, тогда можете с нами вместе читать на экране. 그리고 무엇보다도 잘 들으셔야 됩니다. Самое главное, чтобы вы были внимательны к Слову Божьему, да, что внимательно послушали Слово Божие. 예, 제가 읽어 올리도록 하겠습니다. Если открыли, если настроились, давайте 5-6 стихи я прочитаю. 육신을 쫓는 자는 육신의 일을, 영을 쫓는 자는 영의 일을 생각하나니 Ибо живущие по плоти о плотском помышляют, а живущие по духу о духовном. 육신의 생각은 사망이요 영의 생각은 생명과 평안이니라. Помышления плотские – суть смерть, а помышления духовные – жизнь и мир. 저희들이 성경을 배우는 것은 Мы с вами изучаем Слово Божие 하나님을 확실히 알고 믿기 для 위해서고요. того, чтобы познать истинного Бога и поверить в Него. 예, 또한 우리 각자가 하나님 앞에서 어떠한 사람인지를 좀 살펴보고 Также цель изучения Библии заключается в том, чтобы каждый человек задумался о том, что он должен будет предстать пред Господом. 예, 하나님께 영원한 생명을 얻기 위해서입니다. И, конечно, мы с вами изучаем Слово Божие с такой большой целью, чтобы все люди могли получить жизнь вечную. 예, 즉 우리 육신은 성경에 있는 것처럼 70년, 80년 이렇게 И 살잖아요. как в Слове Божьем говорится, человек на этой земле проживет 70 лет, при большей крепости 80 лет. 예, 이것은 육신의
일이라고 얘기할 수 Это есть 있습니다. человеческая жизнь на этой земле, это есть плотская жизнь. 예, 영원한 생명은 영에 관한 것입니다. Жизнь вечная, это есть жизнь, то, что касается нашей души. 예, 영혼이 있다는 것을 알고 Человек, когда начинает понимать, что в человеке есть дух, 이 영혼이 영원토록 사는 것에 대한 생명을 준비하는 것입니다. если человек осознает эту истину, тогда он должен подготовить себя, свою душу, для того, чтобы жить вечно в раю с Господом 예, вместе. 이 영에 대해서 찾게 되면은 영의 일을 생각하게 되지요. Если человек начинает искать духовного, тогда он будет стремиться к духовной жизни. 하나님 말씀에 이 영의 생각은 생명이고 평안이라고 되어 И 있습니다. в Слове Божьем говорится, да живущие по духу, о духовном помышляют. 우리는 영원한 생명과 영원한 평안을 위해서 성경을 배우고 있습니다. Мы с вами будем изучать именно то слово для того, чтобы познать этот истинный духовный мир. 예, 그래서 다른 육신적인 많은 일들이 있음에도 불구하고 Поэтому, несмотря на то, что у вас были также дела по плоти, 예, 오늘 참여하신 분들은 참 잘했다고 말씀을 드릴 수 있습니다. конечно, разные дела могли у вас быть, да, для того, чтобы не прийти, но все-таки вы пришли и очень хорошо сделали. 예, 저희들이 하나님의 말씀을 배울 때에 Когда мы с вами будем проходить Слово Божие, 예, 세상의 어떤 종교적인 행사를 위해서가 мы 아니잖아요. с вами собираемся, изучаем Слово Божие не для того, чтобы изучать религию этого мира. 예, 사람의 말을 듣기 위해서도 모인 것도 아닙니다. Или же мы с вами собрались здесь не для того, чтобы принимать Слово человеческое. 예, 사도행전 10장에 있는 말씀처럼 В книге Деяний апостолов 10 главе 하나님께서 듣는 각인들에게 하시고자 하는 말씀을 전달받기 위해서입니다. мы с вами собрались перед Словом для того, чтобы услышать то, что Господь хочет сказать всем людям. 예, 하나님은 눈에 보이지 않지만 계시지요. Бога мы с вами не видим, да, но Он, Господь, есть. 알 수 있도록 찾을 수 있도록 하나님께서 하나님의 말씀을 우리에게 주셨습니다. Господь уже дал нам верные все доказательства, все пути для того, чтобы познать истинного живого Бога. 우리가 이렇게 듣기까지 많은 시간 동안에 많은 하나님의 역사를 통해서 사실은 말씀을 듣는 겁니다. На самом деле, для того, чтобы услышать такое Слово Божие, да, мы с вами изучали также историю этого мира, чтобы понять, что это есть Слово Божие. 마태복음 5장 18절 말씀에 От Матфея 5 глава 18 стихе. 천지가 없어지기 전에는 율법의 1.1핵이라도 없어지지 아니하고 다 이루리라. Господь Бог говорит о том, что ни одна йота, ни одна черта не исчезнет из Писания, пока не исполнится все по Писанию. 예, 이 성경을 말씀하신 창조주 하나님께서는 Господь Бог, который говорит нам эти слова, 전지, 전능, 모든 것을 알고 모든 것을 하실 수 있는 분입니다. Он же есть Господь, Творец, который сотворил всю эту вселенную, Он же Господь, всемогущий Бог. 예, 사람과 같지 않으신 분이고 Бог, Он не человек. 말씀하신 것은 반드시 이루신다고 Каждое Слово Божие обязательно исполняется. 그렇기 때문에 성경에 있는 모든 일들은 하나님의 능력으로 모든 것을 이루신다고 Поэтому 하셨습니다. то, что написано в Библии, обязательно должно сбываться, да исполняться. 예, 요한복음 17장에 보시면은요, В книге от Иоанна 17 глава. 예, 아버지의 말씀은 진리이다라고 Слово 말씀하셨어요. Отца моего истина говорится. 진리라는 것은요, Что такое истина? 예, 변하지 않는 것이고, Без никаких изменений. 그리고 모든 것이 사실이라는 것입니다. Слово Божие, который это же есть факт, истина. 예, 변하지 않고 항상 사실만이 이 말씀을 통해서 하나님 말씀을 통해서 Истина Божия, да, это значит без никаких изменений постоянно передается то, что было написано в Слове. 예, 하나님의 역사를 알려주고 있습니다. То есть показывает нам напрямую историю Божию.
단지 각 사람들이 알지 못하는 것이 있을 수는 있습니다. Но могут быть те дела, что человек не может всего этого узнать. 진리라는 것은 틀린 것이 한 가지도 있으면 안 됩니다. Истина, это будет истиной тогда, когда не будет никакой лжи, обмана. 예, 성경은 지금까지 많은 사람들이 확인을 했지만 잘못된 것을 찾은 적이 По сегодняшний 없습니다. день многие люди со всего мира, они хотели доказать, что Библия это есть неправильная книга, но не было ни одного человека, который смог бы это доказать. 예, 오히려 확인해 보려고 할 때마다 성경이 사실이라는 것을 밝힐 수밖에 Наоборот, 없었습니다. каждый раз изучая Слово Божие, чтобы найти хоть какое-то неправильное место, наоборот, человек уверует в эту истину. 예, 그런데 많은 사람이 아직도 하나님의 말씀을 알지 못하고 들어보지도 못하는 경우들이 많이 있습니다. Но очень много случаев сейчас, что люди не могут услышать это Слово Божие и не стараются изучать. 왜 그런지 아시죠? А знаете почему? 예, 여러 가지 이유로 관심이 없어서 그럴 수 Потому 있습니다. что человек находит разные причины, чтобы не слушать Слово. 또 한 가지는 이렇게 성경 말씀을 들을 수 있는 기회를 얻지 못해서도 그렇습니다. Люди не интересуются Богом, да не интересуются Словом Божьим, или же другая причина, что у них нет возможности прийти на такой семинар и послушать это Слово. 이렇게 하나님의 말씀을 들을 수 있는 기회를 얻었다는 것은 중요한 것입니다. И для человека, конечно, является самым важным, что он получил такую возможность услышать в своей жизни это Слово Божие. 앞에 하나님의 말씀을 전달해 주는 사람이 어떠한 사람이든지 상관이 없어요. Вы не должны будете смотреть на того человека, который стоит перед вами и передает это Слово. 한국 사람이든 Кореец он 러시아분이든 будет, или же 키르기즈분이든 кыргыз, или же 상관이 русский. 없습니다. Мы не должны смотреть, да, вот на нацию этого человека. 예, 중요한 게 무엇입니까? А что является важным для нас? 하나님께서는 모든 사람이 구원을 받기 위해서 동일한 기회를 주시는 겁니다. Господь всем людям одинаково дает такую возможность, несмотря на свою нацию, чтобы он обязательно услышал это Слово Божие. 예, 그 기회를 얻었다는 것은 놓치면 안 된다는 То, 것을 что человек 의미합니다. получил такую возможность, такой шанс, он не должен этого терять. 예, 성경의 하나님께서는 이렇게 말씀하십니다. Потому что Господь Бог говорит так. 예, now, сейчас. 이해하시죠? Сейчас, да, вот именно сейчас вам. 지금이라는 단어를 말씀하십니다. Господь вам же говорит, использует это слово сейчас. 예, 사탄은 그 반대를 얘기합니다. Сатана говорит противоположные слова этому. 예, 사탄은 next, Сатана говорит что? 바텀, 예, Потом. 예, 바텀, 예, 그죠? 그래서 이런 기회가 주어졌음에도 불구하고, 아유, 나하고 상관이 없구나. 다음에 드려야 되겠다. Если даже у человека появляется такая возможность, он откладывает на потом, говорит, потом тоже успею услышать это слово. 예, 근데 다음에 기회가 주어질까 걱정이. Как вы думаете, в следующий раз у вас такая же возможность может быть или нет? 제가 생각할 때는 다음에 이런 기회를 얻는다는 보장이 없다는 Нету 것입니다. таких гарантий на 100%, что потом у вас тоже будет такая же возможность услышать это слово. 그래서 이왕 이렇게 오셨으니까 좀 마음을 가지시고 다음이라는 것을 좀 접고 이번 기회에 확실하게 하나님의 은혜를 좀 통해서 진리를 통해서 영원한 생명을 얻을 수 있도록 하면 И 좋겠습니다. будет хорошо, если вам дана такая возможность, если вас пригласили на этот семинар, что вы могли правильно воспользоваться этой возможностью, чтобы не откладывать на потом и услышать это Слово Божие, обязательно познать жизнь вечную. 예, 기회라는 것이 그와 같은 것이라고 Почему? 판단이 Потому 됩니다. что возможность не всегда нам приходит так. 또 한 가지 사람들이 하나님의 말씀을
듣지 않으려고 하는 또 한 가지 이유가 Есть 있습니다. еще одна другая причина, почему люди не хотят слушать это слово. 대부분의 사람들이 잘 아는데요. Большинство людей, конечно, знают, 예, 성경에 율법이 있고, что в Библии есть закон Божий. 예, 그래서 하지 말라는 것, 하라는 것, 이런 것이 강조되는 부분들이 있기 때문에, От того, что Господь говорит, да вот, например, этого делать, того не делать. 예, 그런 것이 싫어서 От того, 듣지 что люди 않으려고 не 하는 хотят 사람들도 постоянно исполнять этот закон Божий, поэтому и они отвергают это Слово Божие. 또 한 가지는 세상에 죄가 많아서 그럴 수도 있습니다. Есть еще одна другая причина от того, что греха в этом мире очень много, заполонил грех. 예, 그래서 요한복음 3장 말씀에 보면은요, Евангелие от Иоанна в 3 главе. 세상에 빛이 왔다. Свет пришел в этот мир. 근데 사람들이 자기 행위가 악함으로 빛에 나오기를 싫어했다는 Но 말씀이 люди 있어요. не захотели прийти к свету. 예, 하나님은 거룩하신 분이기 때문에 Господь является святым Богом. 예, 죄를 갖고 있는 사람들이 하나님 말씀을 듣기를 싫어하는 것도 있다는 것입니다. Поэтому те люди, которые имеют грех, они не могут предстать перед святым Богом. Из-за своих грехов они тоже не хотят идти к Богу. 즉 하나님을 마음에 두기를 싫어하기 때문에 Люди не 안 хотят 들을 수 в 있어요. сердце своем иметь Бога. 예, 그러면 절대 안 되겠지요. Конечно, из-за этих таких причин человек будет также, да, вот, избегать таких 예, возможностей. 세상 사람들은 부모에 대한 은혜에 대해서 보답하는 것을 당연하다고 얘기합니다. Люди этого мира, если они родились от своих родителей, тогда тоже стараются по-своему отблагодарить своих родителей, воздать за их благодать, да? 예, 안 그런가요? Есть такое в этом мире? 다 그렇잖아요. 부모님들을 공경하고 Конечно, дети по-своему хотят почитать своих родителей, уважать их. 예, 나를 낳아주시고 길러주신 그 은혜에 대해서 보답하고 살 수 있도록 가르치잖아요. Хотят в своей жизни воздать за ту благодать, что дали ему родители его. 예, 그건 당연한 것입니다. И это естественное, что происходит в этом мире. 예, 그렇다면 우리를 이 땅에 오실 수 있도록 조직하시고 창조하신 하나님, Тогда тот Господь Бог, который дал нам возможность родиться в этот мир, 때마다 일마다 선한 일을 행하셔서 우리가 먹고 숨쉬며 모든 것을 얻고 살도록 은혜를 주신 하나님에 대해서도 알아보아야 되는 것입니다. тогда обязательно человек должен будет познать именно живого Господа, который дал нам жизнь и по сегодняшний день дарует свою благодать, чтобы мы могли дышать в этом мире, жить, двигаться. 그래서요, 다시 한번 부탁을 드립니다. Поэтому еще раз хотели бы вас попросить, 영의 일, 하나님에 관한 일에 대해서 우리가 좀 생각 좀 하고요. чтобы мы с вами обязательно подумали о духовном мире, о духовных делах. 이번 세미나에 어떻게든 끝까지 들을 수 있도록 약속해 주시면 좋겠습니다. Чтобы у вас не было, да, вот в течение этих дней, чтобы не откладывать на потом до конца послушать это Слово Божие. 하나님께서는 창조주 하나님께서는 Господь Бог Творец, 창조를 하시고 만유를 다스리시는 것을 성경을 통해서 우리에게 через Библию, через свое 알려주셨습니다. Слово Он говорит о том, что Он руководит этим миром. 하나님께서 다스리시는 방법이 성경에 기록이 돼 И в 있었죠. Библии также мы с вами проходили о том, что как Господь правит этим миром. 예, 하나님은 의와 공의로 기초를 삼고 세상을 다스리십니다. Основание престола Его – это есть правда, правосудие. 예, 죄가 있는 곳에선 반드시 하나님의 심판이 있어요. Справедливость Божия также всегда проявляется в том, что если человек имеет грех, тогда обязательно совершается суд Божий. 하나님을 믿고 공의를 원하는 자들에게는 하나님의 사랑이 반드시 나타납니다. Те люди, которые ищут Господа Бога, те люди, которые стараются жить по Божьей воле, им всегда приходит Божья милость и Божье спасение. 예, 그래서 저희들은
역사라는 부분들을 어저께부터 배우고 있습니다. И начиная со вчерашнего дня мы с вами изучаем историю человечества. 예, 이 성경에 나오는 역사는요, История, описанная в Библии, 인류의 시작부터 от самого начала этого мира. 우리의 시대도 물론이고, И, конечно, сюда же входит наша 그리고 история, 앞으로 нынешняя. 일어날 역사까지 다 기록이 되어 있습니다. И также записана история будущего. 예, 그래서 우리가 살펴보고 알 수 있도록 하나님께서 하신 겁니다. Чтобы мы с вами, рассматривая эту историю человечества, могли познать, что Господь действительно правит этим миром. 예, 오늘은 특별히 하나님을 증거하는 민족, 하나님을 알 수 있도록 하는 이스라엘 민족의 역사를 배워보려고 합니다. И особенно сегодня мы с вами можем изучить историю израильского народа. Да? Именно тот народ, который свидетельствует о Боге. 예, 이스라엘하고 우리가 무슨 상관이 있을까 하는 분들도 계실 И, 텐데, конечно, среди вас может быть такой человек, который скажет, да ну зачем история израильского народа, какое отношение к нам имеет? 예, 하나님께서는 이스라엘 민족을 통해서 모든 민족이 하나님을 알고 믿을 수 있도록 하셨습니다. Господь выбрал именно израильский народ для того, чтобы через них призвать всех людей этого мира. 예, 그래서 이스라엘 역사를 아주 자세하게 기록해 주셨는데, Поэтому в Библии очень подробно написана история Израиля. 이것은 우리 시대에 하나님이 어떻게 다스린지를 알게 하기 위해서입니다. В то же время для того, чтобы всем людям показать, как же Господь правит этим миром. 예, 그래서 이스라엘 역사에 대해서 오늘 좀 시간이 허락하는 동안 쭉 살펴보도록 하겠습니다. И как время нам позволит, сегодня мы с вами будем рассматривать историю израильского народа. 예, 제가 한번 설명을 드리기 위해서 그려보겠습니다. Чтобы вам было более понятным, да, я сейчас так напишу на доске и объясню. 예, 인류의 연도를 계산할 때 중심에는 예수 그리스도가 있습니다. Для того, чтобы посчитать время, да, вот в какой эпохе мы с вами живем, по центру истории также находится Иисус Христос. 인류의 시작은 아담과 하와를 통해서 시작한 것을 우리가 살펴봤습니다. Человеческая история началась от первого человека, от Адама, да? 예, 우리가 어저께 좀 살펴봤죠. Вчера мы с вами изучали такую историю. 예, 에덴 동산이 있는 것을 확인을 했습니다. Что был действительно Эдемский сад, где они жили. 예, 실제로 있었잖아요. На самом деле был Эдемский сад. 예, 그리고 노아 때에 하나님께서 홍수를 일으켜서 심판한 것을 살펴보았습니다. И после мы с вами изучали такую историю, да, как событие в этом мире произошло, Ноев потоп, как Господь осудил весь этот мир. 인류의 역사를 통해서 사실은 우리가 좀 어저께 살펴본 일들입니다. Человеческую историю, на самом деле, мы с вами начали изучать еще вчера. 예, 홍수가 일어난 후에 노아와 그 가족들에게 하나님께서 축복을 하셨고요. После того, как Господь осудил этот мир водным потопом, Он благословил сыновей Ноя и дал свое благословение, 또 하나님께서 땅에 충만하게 살으라고 чтобы они жили 말씀하셨어요. и размножались в этом мире. 예, 많은 사람들이 이 땅에 살고 있었지만 После этого также появились многие люди, 또 하나님을 떠나서 но когда людей становилось все больше, они же опять отступили от Бога. 한 사람도 하나님을 믿지 않는 시대가 И 됐습니다. настало такое время, что никто из человеков не искал Бога. 예, 그럼 어떻게 될까요? Что будет тогда?
또 심판이 있게 되는 거예요. Господь опять должен будет судить этот мир. 예, 노아 홍수 때에 8명 빼고 모든 사람이 죽었잖아요. Во времена Ноя остались живых только 8 душ, семья Ноя, остальные все погибли. 하나님이 그것을 원치 않으셨습니다. Но Господь не восхотел этого. 그래서 믿지 않는 사람들 가운데서 한 사람을 불러냅니다. Поэтому среди неверующих людей Он призывает себе одного человека. 예. 예. 그 사람이 아브라함입니다. Он есть человек Авраам. 예. 하나님을 믿지 않는 가운데서 세상 중앙에 있는 우리에서 아브라함을 하나님께서 불러내시고요. Авраам, когда еще не знал Господа, он призвал его из Ура Халдейского. 세상 만민들을 위해서 한 민족을 세우시는 거예요. И таким образом Господь хотел из всего этого мира, из центра этого мира призвать себе один народ. 예. 예. 이스라엘 민족이고요. Израильский народ. 예. 그 이스라엘 역사를 통해서 이제 세상의 모든 민족에게 하나님께서 어떻게 행하신지를 알려주시는 겁니다. Через историю израильского народа Господь показывает, являет себя, кто же Он такой Господь всем народам. 예, 이스라엘 역사는 성경에 아주 자세하게 기록이 되어 있는데, В Библии очень подробно записана история израильского народа. 예, 우리 시대에도 관련해서도 기록이 되어 있습니다. И также история Израиля показывает, нашу эпоху, в какое время мы с вами сейчас живем. 그래서 이스라엘 역사라 하면 아브라함부터 시작해서 Если сказать историю израильского народа, тогда это считается еще со времен Авраама. 예, 예수 그리스도께서 다시 오신다고 И 말씀하셨는데, как Иисус говорит, что Он придет во второй раз на эту землю, 예, 그때까지 до этого момента. 예, 이스라엘 역사를 말씀하고 있습니다. История Израиля охватывает вот такое содержание. 예, 그 이후의 역사도 하나님께서 말씀하셨는데, После этого, историю этого мира также Господь заранее говорит, как свое пророчество. 이스토르인가요? 르인가? 네, 예? 네. 아, 여기 잘못 썼네. 이스토 얘기를 해줘야 되는데. 예, 얍니다. 예. 인류의 역사를 통해서 기록해 주셨습니다. Через человеческую историю Господь Бог нам говорит. 예, 그래서 우리가 역사를 배운다는 것은 인류의 역사, 이스라엘의 역사, 인류의 역사 이렇게 해서 배운다는 것입니다. Поэтому мы с вами должны будем пройти человеческую историю в общем, историю Израиля и историю этого мира. 예, 아브라함을 선택할 때 제가 말씀을 드렸던 것처럼 Как я уже выше сказал, когда Господь призвал Авраама, 세상에 있는 모든 사람들이 한 사람도 믿지 тогда 않았습니다. было такое время, что никто из человеков не верил в Бога. 멸망하게 되는 То 것을 есть 하나님 было 원치 такое 않으셔서 время, что должны были они все опять погибнуть. 예, 아브라함을 통해서요 한 민족을 주시고 Через Авраама Господь сказал, что Он преобразует один народ. 예, 그것이 이스라엘 민족이죠. Это есть народ Израиль. 예, 이스라엘 민족에게 하나님께서 약속을 해주셨습니다. Израильскому народу Господь дает свое обещание, 예, 땅을 주시겠다 약속하셨고 что даст землю, 민족을 주시겠다고 что 말씀하셨고 образует один народ, 예, 그리고 복의 근원이 이스라엘을 통해서 올 것을 말씀하셨습니다. что они станут также источником благословения Божия. 예, 이 복의 근원이 누구냐 하면 Когда Господь говорит, что они станут источником благословений, о чем Он, Бог, говорит? 예, 이스라엘 민족을 통해서
что именно через израильский народ 예, 구원하실 그리스도를 보내줄 것을 пошлет 말씀하셨습니다. Иисуса Христа, Спасителя этому миру. 예, 예수 그리스도를 보내주실 것을 성경 말씀에 미리 말씀하셨고 И заранее Господь сказал свое пророчество о том, что как должен будет прийти Иисус на эту землю. 예, 예수 그리스도께서 그 말씀대로 이 땅에 오셔서 모든 사람의 죄를 담당하시고 십자가에 죽으실 것을 По 말씀하셨어요. Слову Божьему, Иисус в действительности пришел в этот мир, как Он должен будет прийти и спасти все человечество. 예, 그 말씀처럼 예수 그리스도께서 십자가에서 형벌을 당하시고 죽으셨습니다. И как в Слове Божьем говорится, Иисус Христос, придя на этот мир, Он умер на кресте. 예, 그리고 그 내용들이 신약 성경에 기록이 되어 Об 있습니다. этом было написано в Новом Завете. 예, 그것이 신약 성경의 복음서잖아요. Это есть благая весть. 예, 이 말씀이 세상에 전파되어서 Когда это слово «благой весть» распространится по всему миру, 믿는 사람들이 구원을 얻어서 영원한 생명을 얻도록 하기 위해서 верующие 선택을 하신 люди, 겁니다. чтобы, поверив в эту истину, могли получить жизнь вечную. 예, 그래서 사실은 이스라엘 민족을 하나님께서 선택하고 И с такой 계획하셨던 целью 겁니다. Господь избрал израильский народ. 우리는 세상 가운데 살고 있습니다. Мы с вами сейчас живем в этом мире. 이렇게 보시면은 Если посмотреть вот такую картину, 예, 이스라엘 민족과 우리가 상관이 없습니까? история Израиля, да имеет какое-то отношение к нам, живущим нам, людям этого века. 예, 상관이 있고 우리가 꼭 알아야 되는 부분들이 있다는 것을 우리가 생각해 볼 수 있습니다. Конечно, имеет прямое отношение ко всем нам, поэтому и мы должны будем изучить историю Израиля. 예, 그래서 우리가 좀 어렵지만 역사라는 부분들을 성경을 통해서 알아보려고 합니다. И, конечно, могут быть трудности, но должны будем мы с вами изучить именно историю Израиля через Библию. 예, 그래서 이스라엘 역사를 이렇게 어려운 가운데서도 꼭 전달해 드리는 이유가 여기에 있습니다. И в этом заключается причина, почему, несмотря на все эти трудности, что вам будет трудно принимать историю Израиля. 예. 들어보시면 그렇게 어렵지 않으실 거라 생각이 듭니다. Если послушаете так, да, тогда для себя тоже поймете, в этом ничего сложного нет. 예. 이스라엘은 세상에 여러 가지 의미를 여러 가지 모습을 우리들에게 교훈해 줍니다. Потому что история Израиля также показывает нам предупреждение Божие и оповещение Божие. 예, 우리 창세기 12장 1절, 2절, 3절을 찾아보시겠습니다. Вместе откроем Бытие 12 глава, 1 и 2 стихи. Бытие 12 глава, 1 и 2 стихи. 창세기 12장 1절부터 3절까지 제가 읽겠습니다. Бытие 12 глава, с 1 по 3 стихи я прочитаю. 여호와께서 아브라함에게 이르시되 너는 너의 본토 친척 아비의 집을 떠나 내가 내게 지시할 땅으로 가라. «И сказал Господь Аврааму, пойди из земли твоей, от родства твоего, из дома отца твоего в землю, которую я укажу тебе. 내가 너로 큰 민족을 이루게 내게 복을 주어 내 이름을 창답게 하려니 너는 복의 근원이 될지라. И я произведу от тебя великий народ, и благословлю тебя, и возвеличу имя твое, и будешь ты в благословении». 예, 3절 말씀입니다. 3 стих. 너를 축복하는 자에게는 내가 복을 내리고 너를 저주하는 자에게는 내가 저주하리니 땅의 모든 족속이 너를 인하여 복을 얻을 것이라 하신지라. «Я благословлю благословляющих тебя, и злословящих тебя прокляну, и благословятся в тебе все племена земные». 예, 이스라엘 이제 처음 하나님께서 이스라엘 민족을 위해서 아브라함을 부르신 내용이 기록이 되어 있는 И в 겁니다. этой главе подробно говорится о том, для того, чтобы призвать народ израильский, он призывает себе человека по имени Авраам. 예, 땅은 지금의
팔레스타인 가나안 땅입니다. Господь обещает ему землю. Это есть хананская земля, нынешняя Палестина. 예. 그리고 큰 민족은 이스라엘 민족입니다. И произведу от тебя великий народ. Этот народ есть 예, израильский. 복의 근원은 예수 그리스도가 이스라엘 민족을 통해서 오실 것을 말씀하셨고, Что через тебя, да, благословятся все племена земные, что именно в израильскую землю придет Иисус Христос. 예, 3절에 보시면은요, 3 стих. 너를 축복하는 자에게는 복을 내리고, Благословлю благословляющих тебя, 너를 저주하는 자에게는 내가 저주한다고. злословящих тебя прокляну. 예, 그래서 이스라엘 민족은요, 아주 중요한 의미를 많이 갖고 있습니다. Поэтому Израиль тоже по-своему имеет важное значение. 예, 그리고 3절 말씀에 보면은요, И в 3 стихе, если посмотрите, 예, 모든 땅의 모든 족속이 너를 인하여 복을 얻을 것이라 그렇게 돼 있죠. «И благословятся в тебе все племена земные». 예, 그래요. 우리 민족도 상관이 다 있다는 것을 알 수 Это 있습니다. значит, да, история Израиля имеет прямое отношение ко всем нам, людям тоже. 예, 야, 한번 보시죠. Здесь давайте на экране еще посмотрим. 아브라함을 부르셔서 가나안 땅을 약속해 Господь 주셨습니다. призвал Авраама, дает свое обещание. Он обещает землю ханаанскую, 예, 이스라엘 민족을 약속하셨고, что произведет великий народ израильский, 예, 그리고 복의 근원이 될 것이라고 что 말씀하셨습니다. станешь источником благословений. 예, 그리고 저주하는 자에게 저주, 복을 축복하는 자들의 복을 준다고 Что 말씀하셨습니다. даст также благословение тем, которые благословлять будут тебя, и злословящих также будет проклинать. 그래서 이스라엘 민족은 우리들에게도 상관 있고 아주 중요한 의미를 말씀을 통해서 확인할 수 있습니다. И через Слово Божие можем также проверить о том, что история Израиля имеет прямое отношение всем живущим людям в этом мире. 예, 신명기 7장 6절 7절 말씀인데요. Второзаконие, 7 глава, 6-7 стихи. 너는 여호와 내 하나님 성민이라. 내 하나님 여호와께서 지상 만민 중에서 너를 자기 기업의 백성으로 택하셨나니 «Ибо ты народ святой Господа Бога твоего, тебя избрал Господь Бог твой, чтобы ты был собственным Его народом из всех народов, которые на земле». 여호와께서 너를 기뻐하시고 너를 택하심은 너희가 다른 민족보다 수가 많은 영구가 아니라 너희는 모든 민족 중에 가장 적으니라. Не потому, что вы были многочисленнее всех народов, принял вас Господь и избрал вас, ибо вы малочисленнее всех народов. 하나님께서 이스라엘 민족을 선택을 하셨는데요. Господь, да, вот, избрал израильский народ 예, 하나님의 백성이라고 для 하셨습니다. того, чтобы они стали собственным народом Божьим. 예, 하나님께서 선택하신 것은 기뻐하시고, Цель избрания израильского народа. 예, 그 선택한 이유는 다른 민족보다 수요가 적다라고 되어 있습니다. От того, что он был малочисленным народом. 왜 적은 민족을 하나님께서 선택을 하셨어요? Почему же тогда Господь выбирает среди многих наций именно малочисленный народ? 예, 이스라엘 땅도 보면 굉장히 작습니다. Если посмотреть израильскую землю, да, по территории тоже занимает малое место. 예, 이스라엘 땅하고 키르기스탄 땅 비교해 보면, Если сравнить израильскую землю с кыргызстанской землей, 예, 키르기스탄 땅이 훨씬 커요. кыргызстанская земля получается намного больше, чем израильская. 예. 왜 작은 그 나라를 하나님께서 선택하셨냐면, Почему же тогда Господь выбирает именно Израиль, да, вот? 예, Даже если посмотреть по территории, считается как маленькая и по числу малочисленный народ. 이유가 다 있습니다. Есть причина этому тоже. 작은 민족을 통해서 Через малый народ. 하나님께서 역사하신다는 것을 보여주시기 위해서 Господь 그렇습니다. хотел показать, да, вот действительно, что за Израилем стоит сам Господь Бог. 큰 나라를 선택하고 강한 나라를 선택하면 하나님의 증거되기가 어렵잖아요. Если выбрать такую могущую, да, вот страну и будет свидетельствовать, тогда, конечно, было бы в этом, были бы трудности. 예, 이스라엘 민족을 보고 성경을 보면
하나님이 역사하는 것을 우리가 확실히 알 수 있습니다. Если посмотреть на Израиль и посмотреть Слово Божие, тогда мы в действительности можем понять, что Господь действует через них. 이스라엘 민족 뒤에서 능력에 전능하신 하나님께서 역사한다는 것을 알 수 있다는 Потому 것이에요. что за Израилем стоит всемогущий Господь Бог. 예, 또 이스라엘 민족을 통해서 하나님께서 또 하시고자 하는 일도 있습니다. Есть также дела, которые Бог хочет совершить именно через Израиль. 예, 이스라엘을 통해서 하나님께서는 로마서 3장 1절에 있는 말씀처럼 К Римлянам 3 глава в 1 стихе. 유대인의 나음이 무엇이뇨? 첫째는 말씀을 맡았다라고 되어 있습니다. Какое преимущество быть иудеем? Да первая причина, им Господь поручил свое слово. 예, 이스라엘 민족을 통해서 하나님의 말씀을 기록하게 하셨고 전하게 하셨습니다. Через историю Израиля, через израильский народ, чтобы записать свое слово и проповедовать это слово другим всем нациям. 예, 그리고 두 번째는 세상을 구원하실 구세주 예수 그리스도께서 이스라엘 민족을 통해서 태어나시기 И 위해서입니다. вторая важная причина, чтобы пришел в этот мир Спаситель через Израиль. 예, 그리고 세 번째는 Третья причина, 예, 하나님을 증거하기 위해서입니다. чтобы они стали свидетелем Бога. 예, 그래서 이사야 성경 43장 10절에 Исайя 43 глава 10 стих. 너희는 이스라엘 민족은 나의 증인이고 나의 증거로 택감을 얻었다고 했습니다. Вы, да, то есть израильский народ, чтобы они стали свидетелями Бога, 너희로 나를 알고 믿으며 깨닫게 하기 위해서라고 чтобы 말씀하셨어요. многие люди познали меня и поверили. 예, 하나님을 알고 믿고 깨닫게 하기 위해서 하나님을 증거하기 위해서 이스라엘 민족을 선택을 하셨습니다. Чтобы многие люди познали Господа и разумели, что Он Господь есть Бог живой. Для этого и Господь выбрал себе израильский народ. 예, 또 한 가지입니다. Есть еще одно другое. 예, 고린도전서 10장 11절 말씀에 보시면 Есть другая цель. Первое послание Коринфянам, 10 глава, 11 стих. 저에게 당한 이런 일이 거울이 된다고 말씀하셨고, Все это происходило с ними как образы. 예, 말세를 만난 우리의 경계로 주셨다고 되어 있습니다. Описано в наставлении нам, достигшим последних веков. 예, 이스라엘 민족은 모든 민족의 거울과 같습니다. То есть играет как роль зеркала, да, для того, чтобы показать всем другим нациям. 그래서 이스라엘 민족을 보고 생각하고 어떻게 해야 될지를 알게 하기 위해서 Господь дает нам историю Израиля изучить для того, чтобы было нам как наставление увидеть историю Израиля и понять свою жизнь. 이스라엘 역사를 보시면서요, 들으시면서요, И слушая слово историю Израиля, 나와 어떤 상관이 있는지 좀 생각해야 된다는 것이에요. должны будете подумать, какое это имеет ко мне отношение. 예. 우리도 잘못하게 되면 안 되고, Господь не желает, чтобы мы ничего неправильного сделали. 하나님이 원하시는 것을 좀 알고 행해야 되는 것이 있는 것입니다. Познали волю Божию, да через Слово Божие могли в деле это осуществить. 자, 이스라엘 역사를 다 말씀드리기는 좀 어렵고요. Конечно, времени не хватит полностью изучить историю Израиля. 이스라엘은 하나님께 율법을 받은 민족입니다. Израиль считается тем народом, который получил закон Божий. 예, 그 중에서 중요한 하나님께서 다스리고 계시는 복과 저주에 대한 부분들을 좀 살펴보겠습니다. Ну и мы с вами должны будем рассмотреть тот случай, когда Господь благословляет этот народ и когда проклинает. 물론 이제 아브라함 때부터 예수 그리스도 그리고 지금 때까지 다 연결해서 할 수 И, 있는데 конечно, это будет связано, мы с вами, как и перечислили, с Авраамом и также с нашим временем и до того момента, как Иисус придет на эту землю. 예, 그런데 복과 저주라는 부분에 대해서 같이 연결해서 보겠습니다. И должны будем обратить внимание, при каких случаях Господь благословляет и при каких случаях Он также проклинает. 예, 그것은 하나님께서
보이지 않지만 이스라엘 역사 가운데 일하고 있다는 것을 알게 하기 위해서입니다. И, конечно, Бога, хотя мы не видим, но как Он действует через Израиль. 예. 자, 이스라엘을 통해서 하나님께서요, 기적과 이적을 보여주셨습니다. Через Израиль Господь также совершал многие свои чудеса и знамения. 예. 성경 말씀이 없었을 때이기 때문에 От того, что не было такой записанной книги Библии, 이스라엘 민족이 믿을 수 있도록 기적을 일으켜 주셨습니다. Господь совершал эти чудеса, чтобы израильский народ поверил в Господа. 그리고 구약 성경을 기록하게 하셨고 Для того, чтобы записать Ветхий Завет. 그 구약 성경대로 예수 그리스도가 이 땅에 오셨습니다. По Ветхому Завету, как было заранее записано Слово Божие, Иисус пришел в этот мир. 예, 그리고 복음을 완성하셨고 신약 성경에 기록이 됐습니다. Иисус, придя на эту землю, совершил драгоценное дело Божие. Это есть благая весть, и в Новом Завете говорится о делах Божьих. 예, 이 말씀은 온 세상에 가득 차 있습니다. И сейчас Слово Божие распространилось по всему миру. 지금도 많은 곳에서 복음이 증거되고 있어요. Сейчас и по всему миру свидетельствуется это Слово Божие. 예, 이것은 듣는 사람들에게, 믿는 사람들에게 영원한 축복을 약속해 주신 것이고 Это и есть обещание Божие, чтобы всем слушающим, всем верующим в эту истину подарить жизнь вечную. 이것을 배척하게 되면 Если человек будет также пренебрегать это Слово Божие, 영원한 형벌 가운데 있다는 것을 알려주고 있습니다. тогда он в результате получит вечное наказание Божие. 그렇기 Чтобы 때문에 этого осознал человек. 하나님께서 이스라엘 민족을 통해서 이런 계획들이 있었던 И 것입니다. на самом деле вот такие дела хотел Господь осуществить через израильский народ. 예, 이스라엘 민족에게 하나님께서 약속하셨는데요. Израильскому народу Господь дал свое обещание. 이스라엘 민족에게는 복과 저주의 기준을 주셨습니다. Господь также очень подробно разъясняет, да, каким также стандартом или же критерием становится для израильского народа это благословение Божие и проклятие, наказание его. 그것이 신명기 28장 내용인데요. Второзаконие 28 глава, здесь об этом и говорится. 예, 1절 말씀입니다. Первый стих. «Если ты, когда перейдете за Иордан, будешь слушать гласа Господа, Бога твоего, тщательно исполнять все заповеди Его, которые заповедуют тебе сегодня, то Господь Бог твой поставит тебя выше всех народов земли». 예, 하나님의 말씀을 들으면 복을 받는다. 이렇게 Если будешь слушать гласа Господа, тогда Господь благословит тебя. 그래서 1절부터 14절까지 복이 어떤 것인지 기록해 С 주셨습니다. 1 по 14 стихи говорится о всех благословениях, да? При каких случаях будет это благо 예, Божие. 15절부터 마지막 절까지는 저주의 내용들이 С 있습니다. 15 и по последние стихи говорится о всех проклятиях. 예, 15절 읽어 주실까요? 15 стих прочитаем. «Если же не будешь слушать гласа Господа Бога твоего и не будешь стараться исполнять все заповеди Его и постановления Его, которые я заповедую тебе сегодня, то придут на тебя все проклятия сии и постигнут тебя». 예, 저주는 듣지 않았을 때, 행하지 않았을 때 하나님께서 내리신다고 하셨습니다. Наказание, проклятие ждет их тогда, когда они не будут слушать гласа Господа Бога. 여러분들과 함께 여쭤볼까요? Вопрос тогда вам такой. 이스라엘 민족이 그럼 어떻게 했을까요? Как вы думаете, по-вашему, израильский народ получил что больше? 이스라엘 민족이 하나님의 말씀을 잘 들었을까요? 그렇지 않았을까요? Израильский народ, он больше слушался Господа или не послушался? 사실은 잘 듣지 않았어요. На самом деле, да, вот они не слушались 예, Бога. 복을 준다고 하고 행하면
복을 얻을 거라고 말씀하셨죠. 그렇지 않았습니다. Господь сказал, да, вот такую причину, что если будут слушаться Господа и будут исполнять того, что Господь Бог говорит, тогда им даст свое благословение. 예, 왜 그랬을까요? Почему же они тогда не послушались Бога? Ведь 현실이 더 중요했기 때문에 그래요. Потому что для них, да, вот считалось важным, вот именно сейчас данное, 예, 지금 일이 더 중요하다고 생각했기 때문에 그렇습니다. потому что они считали то, что сейчас происходит, это важнее, чем остальное другое. 그래서 눈에 보이지 않는 하나님의 약속을 멀리하게 됐지요. Поэтому они были далеки от всех обещаний Божьих, что Господь обещал. 그래도 하나님은 돌이키기를 Но 원하셨고 Господь до конца ждал их, чтобы они покаялись, обратились к Господу, 복을 얻도록 하셨습니다. чтобы они получили эти все благословения Его. 어떻게 해요? Каким образом? 선지자들을 보내서 말씀을 전해주고 돌이킬 수 Слушая 있도록. Слово Божие, а для этого Господь каждый раз посылал своих пророков. 예, 그래서 예레미야 7장 25절 말씀에 보면 Иеремия 7 глава, 25 стих. 예, С 읽어주실까요? того дня, как отцы ваши вышли из земли египетской, до сего дня я посылал к вам всех рабов моих пророков, посылал всякий день с раннего утра. 예, 부지런히 선지자들을 보냈습니다. Каждый раз Господь посылал им всех своих пророков. 예, 많은 선지자들을 보냈지만 듣지 않았습니다. Многих пророков Господь послал, но они этих пророков не приняли, не послушали. 예, 종도를 보내니까 듣지 않으니까 하나님께서요. От того, что Господь посылает своих рабов, и они не принимают их. 예, 하나님의 아들 예수 그리스도를 보내셨습니다. Поэтому и в конце Господь посылает своего Сына. 예, 하나님이 함께 하시고 하나님의 그 말씀을 이스라엘 민족에 전해 주었습니다. Господь, пребывая вместе, да Он говорил им Слово Божие, 들었을까요? 안 свидетельствовал. 들었을까요? Как вы думаете, они Иисуса Христа приняли, послушали Его слов или нет? 예, 안 들었어요. Не слушались. 왜요? Почему? 손 육신적인 것을 보았습니다. Потому что они думали только о своих плотских проблемах. 육신적인 문제, 육신적인 것들만 보고선 Потому что 배척했습니다. они старались разрешать только видимое сейчас их глазам. 예, 지금도 마찬가지입니다. Сейчас в наше время люди то же самое делают. 육신적인 것 때문에 그리스도의 말씀을 듣지 않으려고 하는 От 사람이 того, 너무 что 많습니다. они считают, да, вот важным только видимое, только свои плотские проблемы, поэтому из-за этого не принимают слов Иисуса Христа. 이스라엘 민족이요, 우리 인생들의 삶을 아주 거울과 같이 잘 보여줘요. История Израиля очень хорошо, тщательно показывает нашу же жизнь. 예, 결국은 하나님의 아들 예수 그리스도를 배척하고 죽게 합니다. И в результате также они отвергают Иисуса Христа и распяли Его. 예, 예수님께서 말씀하셨거든요. Иисус сказал им: 나를 영접하는 자는 나를 보내신 자를 영접하는 것이다. принимающий меня принимает пославшего меня. 예, 근데 예수님을 배척했잖아요. Они же, получается, наоборот, отвергли Иисуса. 그럼 누굴 배척한 겁니까? И таким образом они отвергают кого? 하나님을 배척한 거. Бога. 그러니까 하나님의 심판, 저주가 임한 것이에요. Поэтому и им же приходит суд Божий, наказание Его. 그래서 이스라엘 민족의 역사를 보면 이 저주의 역사라고 얘기할 수 있습니다. Поэтому, если посмотреть историю Израиля, тогда можно увидеть историю всех наказаний Божьих. 예, 예수 그리스도를 배척해서요, 약 2000년 동안 저주를 От 받았습니다. того, что они отвергли Иисуса Христа, поэтому в течение 2000 лет они получают все эти проклятия, наказания Божьи. 예, 하나님의 말씀대로 그대로 저주를 받습니다. Как было написано в Слове Божьем, по написанному они же получали эти наказания. 하나님 말씀대로 저주를 받는다는 것은요, Что это значит? Получать наказание по написанному, по Слову. 이 말씀하신 하나님이 그대로 행하신다는 것을 우리에게 알려주는 거잖아요. Через это Господь нам показывает, да, что Господь всегда совершает так по Писанию. 예.
구약 성경을 알았던 이스라엘 민족은 Израильский народ, который знал Ветхий Завет, 예수 그리스도가 어떠하신 분이라는 것을 육신적인 문제 때문에 오해했습니다. они также имели недоразумение насчет Христа, да вот из-за своих плотских проблем видимых. 오로지 이스라엘 민족을 독립시키고 Только они ожидали того Христа, который восстановит Израиль. 자기들의 독립 문제를 해결해 주기를 바랬습니다. Они желали, чтобы Иисус, придя в их землю, разрешил эту проблему с независимостью. 그래서 영광으로 오시는 메시아를 기다렸던 것입니다. Поэтому они ожидали Иисуса Христа, который придет им во славе. 근데 하나님의 말씀은 하나님께서 하신 약속은 그렇지 않습니다. Но Слово Божие, да вот то, что Господь обещал, пророчество Божие было иначе. 세상을 구원하기 위해서 예수 그리스도께서 오시고 고난을 받으실 것을 На самом деле в 말씀하셨습니다. израильскую землю пришел страдающий Христос, который должен был разрешить именно проблему духовную. 그래서 모든 사람이 구원받게 하기 위해서 그리스도를 먼저 보내줄 것을 약속했다고요. Господь заранее обещал, что придет Иисус и также совершит им спасение. 이스라엘 민족은 그것을 몰랐습니다. Израильский народ не знал этого. 그래서 그리스도를 배척했어요. Поэтому и в результате они отвергли, убили Иисуса Христа. 하나님께서 마태복음 23장 37절에 От Матфея 23 глава 37 стих. 예루살렘아 예루살렘아 Иерусалим, Иерусалим. 이스라엘 민족을 부르는 내용입니다. Израильскому народу Господь Бог обращается. 선지자들을 죽이고 Ты избивающий пророков 내게 파송된 자들을 돌로 치는 и 자들이 камнями побивающий посланных к тебе. 암탉이 자기의 새끼들을 날개 아래 몸같이 이스라엘 민족을 보호하려고 모았지만 Сколько раз хотела собрать детей твоих, как птица собирает птенцов своих под крылья, 너희가 원치 않았다. но вы не захотели. 하나님의 그 공일하심을 버렸습니다. Они отвергли, да, эту Божию благодать, Божию правду. 예수 그리스도를 십자가에 내주는 그 말씀이 마태복음 27장에 기록이 되어 있어요. От Матфея в 27 главе говорится о том, как они хотели, да, вот, чтобы Иисуса распяли на кресте. 빌라도가 재판하면서 악한 강도하고 그리스도를 세웠습니다. Пилат также перед народом израильским представил также Вараву, да, преступника среди этих народов, и также Иисуса, и спрашивал. 그리고 이스라엘 민족들에게 물었습니다. Спросил у израильского народа Пилат: 누구를 살려줄까? кого же хотите, чтобы я отпустил вам? 근데 이스라엘 민족이 어떤 선택을 했습니까? Израильский народ на тот момент какой он выбор сделал для себя? 바라바를 살려주고 예수 그리스도는 십자가에 못 박으라고 소리쳤습니다. Отпусти нам Вараву, а Иисуса распни. 그러면서 25절에 25 стихе. И отвечая, весь народ сказал: кровь его на нас и на детях наших. 그러면서 담대 얘기했죠. 그 핏값을 우리와 우리 자손들에게 돌리소. И также израильский народ с такой уверенностью, с дерзновением говорит: пусть его кровь будет на нас и на детях наших. 이게 얼마나 무서운 말인 줄 아십니까? На самом деле, они своими устами говорят, какие же страшные слова. 하나님은 말씀하신 대로 하십니다. Господь, то, что Он говорит, то исполняет. 사람처럼 임무를 하는 것이 아니고 말씀하신 대로 그대로 행하십니다. Не то, что как человек, да, вот мысли, если пришли какие-то слова, и на тот момент исполнять. Нет, Господь исполняет все по написанному. 예수님께서 십자가를 지을 때 많은 여인들이 따르면서 울면서 따라갔습니다. Когда Иисус взял свой крест и пошел на Голгофу, многие женщины следовали за Ним и также
рыдали, плакали. 그때 예수님께서 십자가를 지고서도 이런 말씀을 하셨습니다. Даже Иисус, взяв свой крест, обращается к этим женщинам и говорит: 예루살렘의 딸들아 나를 위해서 울지 말고 너희와 너희 자녀를 위해서 울라고. «Шери Иерусалимский, не плачьте обо мне, но плачьте о себе и о детях ваших». 예, 그 형벌이 어떠한지를 잘 Потому что 아셨기 Иисус 때문에 그렇습니다. очень хорошо понимал, какое же страшное наказание ждет их за это. 예레미야 26장, 신명기 28장에 대표적으로 그 저주가 아주 자세히 기록이 되어 В 있습니다. книге Левит 26 главе и также в книге Второзакония очень подробно говорится о всех наказаниях, что ждет израильский народ. 뿐만 아니고 구약 성경 여러 곳에 이스라엘 민족의 저주에 대해서 자세히 말씀해 И 주셨습니다. кроме этого, в Ветхом Завете во многих местописаниях также подробно Господь написал об 예, этом. 레위기서 26장 27절 29절 이하의 말씀을 보시면 Левит 26 глава с 27 по 29 стихи. 예, 그래도 청정치 않아서 하나님께서 7배의 벌을 줄 것이다 말씀하셨고 И Господь Бог говорит: от того, что вы не раскаивались, да, в своих грехах, поэтому всемеро больше вас накажу. 예, 29절에 29 стих. 읽어주실까요? И будете есть плоть сынов ваших, и плоть дочерей ваших будете есть. 예, 자기 자녀들을 음식으로 먹게 되는 것을 Вместо пищи, да, вот они будут употреблять плоть своих сынов и дочерей. 31절은 그 성읍이 황폐케 될 것을 В 말씀하셨습니다. 31 стихе говорит: «Сделаю пустыню ваши города, и опустошу святилища ваши». 예, 성소가 황량케 될 것을 Что 말씀하셨어요. города ваши будут также разрушены, Бог говорит. 예, 33절에는 В 33 стихе: 열방 중에 흩을 것이고 «А вас рассею между народами, 예, 내가 칼을 빼어 너를 따르게 할 и 것이야. обношу вслед вас меч». 예, 무서운 말이죠. На самом деле тоже, да, вот такие слова страшные. 이 말씀처럼 이스라엘 민족은 AD 70년에 그대로 형벌을 받았습니다. И как в Слове Божьем было сказано, в 70 году нашей эры действительно израильский народ так пострадал. 그래서 신명기에 28장 67절 있는 말씀처럼 Второзаконие 28 глава, 67 стих. 이 배척하고 살아남은 자들은요 흩어지고 가는 곳마다 죽음의 위험을 겪었습니다. Те люди, которые выжили, да, вот от этих страданий, где бы они ни находились, они всегда жили в трепете, да, вот и всегда ожидали, чтобы действительно прошло все это. 아니요, 그 자녀들도 그 순환을 겪었습니다. Даже их дети, да, вот прошли через такие страдания. 예, 이사야 성경 3장 7절 17절 말씀인데요. Исайя 3 глава, 17 стих. 예, «И 읽어주시죠. оголит Господь темя дочерей Сиона, и обнажит Господь срамоту 예, их». 이사야 성경 3장에는요 이스라엘 민족의 형벌이 머리 끝에서 발끝까지 민족들에게 행하는 것을 아주 자세히 말씀하셨어요. В книге Исаии в 3 главе очень подробно Господь Бог говорит о том, как израильский народ будет получать эти все наказания, да, как также будет с головы до пяток, да, какие им будут страдания, наказания. 형벌을 겪으면서도 부끄러움을 당게 될 것을 Дальше, 말씀하셨어요. получая эти наказания, да, они увидят их срамоту, 예, многие 에스겔서 народы. 23장 25절에는요 В книге пророка Иезекииля, 23 глава, в 25 стихе: 귀를, 코를, 가죽을 벗기면서 죽을 것을 얘기했습니다. «И отрежут у тебя нос и уши». 예. 미가서 3장 2절에도요 Михей 3 глава, 2 стих. 이렇게 죽을 것을 얘기했습니다. «И как будут сдирать с них кожу, да, вот как они будут умирать». 예, 그대로 됐습니다. И 사실. как было Слово Божие, так и исполнилось. 끔찍하지만 그대로 됐어요. Настолько мучительной смертью они умирали. 이렇게 된 것은 우리 시대의 우리들에게 하나님께서 말씀하시는 거예요. И Господь говорит, да вот через такие слова нам, живущим людям в этой эпохе. 예, 유대인들의 전쟁 역사를 기록한 요세푸스의 책입니다. Есифус, да, вот такая книга, где записаны все исторические войны иудеев. 예, 그 내용 중에요.
번역된 부분들을 В этой 읽어보겠습니다. книге что пишется, какое содержание прочитаем. Таким образом, Мария, сказав сие, сразу же убила сына. После того, как она убила своего сына, половину съела, а другую половину спрятала. 실제 너무너무 배고파서 자기 자녀들을 잡아먹었어요. На самом деле это было от того, что настал такой голод в городе, поэтому они съедали плоть своих дочерей, сыновей. 예, 로마군이 토성을 쌓아서 굶겨 죽는 방법을 썼거든요. Как римский император полностью охватил этот город, да и они, находясь в этом городе внутри, ощутили такой страшный голод. 예, AD 70년에요. 70-й год нашей эры. 110만 명이 죽었습니다. 1,100,000 человек было убито здесь. 그리고 나머지는 뿔뿔이 흩어지게 А 됐습니다. те, которые остались в живых, они были рассеяны по всему миру. 예. 이스라엘의 순환의 역사인데요. Бедствие в истории Израиля. 70년에 110만 명 죽었지요. В 70-м году нашей эры, да, вот получается 1,100,000 человек умирают. 예. 135년 135 год. 예, 1298년 1298 год. 예, 10만 명이 죽었어요. 100,000 человек было убито. 예, 이스라엘의 역사가요. 이런 순환의 역사입니다. Вот история Израиля, это и есть история всех бедствий и страданий. 1939년부터 45년 2차 세계대전 중에 600만 명이 죽었어요. 1939 по 45 годы во время Второй мировой войны было убито 6 миллионов евреев. 유대인의 60%가 죽었습니다. Это получается 60% всех евреев было убито. 예, 이때에 수용소에 갇히게 됐죠. Вот таких концлагерях, да, вот 예. убивали. 예, 폴란드의 закрывали. 아우슈비츠 수용소입니다. Польша. 예, 말씀하신 대로 Как в Слове Божьем было сказано 부끄러움 заранее, 가운데 죽게 되고 что увидят многие люди срамоту их, 머리털 하나 남기지 않고 다 깎여서 и стригли на лысо до всех подряд, 모든 것을 다 빼앗기고 что все у них отнимется. 예, 이렇게 죽은 민족이 이스라엘 민족이에요. Вот таким образом, мучительной смертью умирали евреи. 가스를 한 번에 많은 사람들이 В 죽었어요. газовых камерах за один раз убивали по несколько сотен человек. 지금도 그 장소가 그대로 있습니다. И на сегодняшний день также все хранится. 유대인 40만 명이 실험용으로 Среди них 400,000 евреев были убиты в лаборатории. 살아있는 사람이에요. Над живым человеком проводили вот такие эксперименты. 예, 유대인이죠. Вот над иудеями. 살아있는 사람을 일으켰습니다. Над живым человеком. 예, 사람을 통해서 비누를 만들고 비료를 만들었어요. Из человеческого тела изготавливали, да, вот фосфатные мыло, также и разные 이게 другие 유대인들이에요. удобрения. 유대인들이 미처 치우지 못한 시신들입니다. Вот также тела всех этих умерших иудеев. 왜요? Почему же так они умирают настолько вот смертью мучительной? 예, 하나님을 배척해서 그렇습니다. За то, что они отвергли Иисуса Христа. 예, 이거 한번 보시겠습니다. Давайте здесь одно видео еще посмотрим. 소리 안 나옵니다. His legions from the coastal plain to Jerusalem. He's boiling with anger. His Армия leaders and Тита the Roman продвигалась army have not от succeeded in suppressing напряженного the огнем stone к Иерусалиму. broke out in Judea. Прошло 4 года, как римляне до сих пор не могут, не в состоянии подавить упорное восстание в Иудее. And starve the Jews to death. Affluent people scoured the gutters to И find в конце даже состоятельные люди, которые находились в городе, начали чесать пол в канализации, чтобы достать остатки еды. Those who are left with a little food eat in secret. Маленькие дети, оставившие своих голодных родителей, Most of those who ходили tried по to flee улицам are за held by крошками and хлеба. crucified on wooden beams around the city walls. Люди, которых оставалось мало еды, они должны были есть тайно. Ladders are leaned against the remains of the wall, and the Roman soldiers stream in mass into the temple court. And thus,
on the night of the 9th of Av, По Titus пути к sends храму fire римляне разрушили все подряд, то, что стояло перед ними, все on their way to the перебили. temple. The Romans burst through, killing. Богато украшенный каменный пол храма был залит кровью, да вот, красными пятнами от высокой кучи The blood трупов. flows on the colorful stone floors of the Temple Mount as bodies of the slain pile high. The flames quickly spread and approach the Храм, entrance. который на протяжении сотен лет был источником вдохновения, веры, праведности и не только для евреев, но и для всего человечества был уничтожен. Now went up in flames. The cries of pain of the Jews rose up to the heavens. Болезненный крик евреев And пронзил so, небо. Jewish prisoners are marched through the streets of Rome. Испытывая боль потрясения, пленные евреи маршировали по The улицам golden Рима. menorah and the holy vessels of the temple. Перед ними стояли истины, украденные из Иерусалима. 예. 이거 실제 로마에 가면 이게 타이터스 개선문이 있습니다. Если поехать в Рим, да, действительно можно увидеть эти стены. 예, 저도 직접 눈으로 봤는데요. Я тоже побывал в этом месте, увидел все это своими глазами. 예, 이때 성전에서 빼앗았던 모든 것을 새겨 놓았습니다. То, что было отнято, да, вот из храма, и это находилось здесь. Rome celebrates its victory with a parade, with huge monuments and a special coin that glorifies and commemorates the 동전까지 suppression of 만들었어요. Judea. Рим для того, чтобы отпраздновать свою победу, выпускали даже такую монету в честь этой победы. After 5 years, 하나님의 말씀대로 И как в 이스라엘 Слове 민족은 Божьем было 예루살렘 написано, 성은 멸망했고 Иерусалим, Божий город, полностью разрушился. 그 저주를 받았습니다. И получают они такое наказание от Бога. 누가복음 23장 31절 말씀인데요. От Луки 23 глава, 31 стих. 예, 저희들 같이 한번 읽겠습니다. Давайте этот стих вместе прочитаем. «Ибо если с зеленеющим деревом это делает, то с сухим что будет?» 예. 이스라엘 민족은 선택받은 민족입니다. Израильский народ, он считается избранным народом Божиим. 그럼에도 불구하고 하나님의 말씀을 듣지 않았을 때 이런 Но 저주를 несмотря на 받았습니다. то, что он считался народом Божиим, они не послушались Бога и получили это страшное наказание. 약 2000년 동안 저주를 받았거든요. Целых 2000 лет они ходили, да, вот в этих страданиях, бедствиях. 예, 이방인들은요. А язычники, все другие нации, кроме Израиля, 예, 어저께 배우셨죠? как мы с вами вчера говорили об этом, 예, 불로 심판하신다. что Господь теперь будет судить огнем этот 예, мир. 이스라엘 민족이 이런 환란을 겪은 건 마른 젖은 나무가 불에 타는 것과 같은 겁니다. Что израильский народ, избранный народ Божий, да вот, переживает все эти страдания, все эти мучения, это подобно к тому, как зеленеющее дерево вот Yeah. горит. 이스라엘 민족 외의 민족은요 어떠한 형벌을 받을지를 Все 보여주는 другие 겁니다. нации, кроме Израиля, какое страшное наказание будут получать от Господа, это Господь нам показывает. 그래서 우리가 성경이 사실인 동시에 이런 교훈들을 얻는 겁니다. Поэтому мы с вами, изучая Слово Божие, можем получить для себя такое важное поучение. 예, 이사야 성경 44장 7절 말씀이에요. Исайя 44 глава, 7 стих. «Ибо кто, как я, пусть он расскажет, возвестит и в порядке, представит мне все с того времени, как я устроил народ древний, или пусть возвестят наступающее и будущее». 이스라엘 민족을 세우시고 Господь поставил Израиль. 하나님께서는 계속해서 외치고 고하셨습니다. Каждый раз Он говорит, обращается всем, 예, 우리 과거의 일뿐만이 아니고요. не только все дела, которые были в прошлом. 예, 현재의 일도 말씀하셨습니다. Даже и Господь рассказал о настоящем, да что сейчас происходит. 이 또한 오래전에 말씀하신 거지만 그대로 됐습니다. И как было в Слове Божьем заранее написано, все исполняется по Писанию. 전날 말씀을 드렸지요. Первый день этого семинара я вам говорил, 성경 마지막은 AD 100년에 기록이 됐습니다.
Последняя книга Библии была записана в 100 году нашей эры. 지금부터 1900년 전이에요. Получается, 1900 лет тому назад уже полностью завершилась 근데요, запись этой книги. 우리 시대에 일어난 일들도 다 기록이 돼 있고 그대로 Но 있습니다. все дела, которые происходят в наше время сейчас, они тоже были заранее записаны Богом. 예, 특별히 이스라엘 민족을 보면 확실히 알 수 있습니다. И особенно, если посмотреть историю Израиля, мы с вами точно можем в этом убедиться. 이렇게 환란을 겪고 흩어져서 1900년 동안 살았지요. Израильский народ, который был рассеян по всему миру, в течение 1900 лет жил без государства, 예, без своей 세상 земли. 사람들은 이스라엘 민족이 없어졌다고 생각을 했을 겁니다. Конечно, люди этого мира могли подумать, да, что Израиль исчез из этого мира. 예, 어떻게 됐을까요? Как вы думаете, что произошло? 예, 현재 이스라엘 민족이 있어요, 없어요? Сейчас, в наше время, Израиль, такая страна, существует или нет? 이스라엘 민족 있잖아요. Есть же такое государство, да? 하나님이 Израиль. 약속하신 그 땅에 있어요. Именно Израиль находится в той земле, что и Господь обещал им. 세상에서요, 가장 부유한 나라, 가장 부자의 나라입니다. Получается, что в наше время Израиль стал самой сильной, 가장 잘 사는 나라예요. самой богатой страной, 가장 똑똑한 나라입니다. самый умный народ. 예, 어떻게 해서 그렇게 됐을까? Как так получилось, что они достигли всего этого? 예, 애굽 땅에 있을 때는 하나님의 능력으로 이스라엘 민족을 건져 주셨습니다. Когда израильский народ находился в Египте, в рабстве, Господь своей великой силой вывел их оттуда. 예, 그래서 신명기 4장 35절에 하나님께서 Во второй... Шмёнги. 4장 35절에 4 глава в 35 стихе Второзакония. 어느 누가 한 민족을 능력으로 강한 오른판으로 다른 민족에서 꺼낸 일이 있느냐? Было 하나님께서 ли 말씀하셨어요. такое, чтобы один Бог, да, мог бы вывести свой народ из другого государства? 놀라운 기적이죠. На самом деле это тоже удивительное чудо Божие. 그보다 더 놀라운 기적은요. Но что удивительнее, чем то, что Господь из одной страны вывел свой народ? 우리 시대에 일어났습니다. В наше время это чудо тоже свершилось. 일어나고 있습니다. И совершается тоже сейчас. 예, 이렇게 온 나라에 흩어 살고 있던 이스라엘 민족을요. Почему? Потому что израильский народ, который живет в каждой стране, 이스라엘 민족만 끄집어서 그 약속한 땅으로 다시 돌아가게 하시는 что 겁니다. Господь да, призывает именно Израиль, евреев, для того, чтобы возвратить их в свою землю обещанную. 예, 에스겔서 36장 19절 20절 말씀입니다. Иезекииль 36 глава 19-20 стихи. «Я рассеял их по народам, и они развеяны по землям. Я судил их по путям их и по делам их. И они пришли к народам, куда пошли, обесславили святое имя Мое, потому что они говорят, они народ Господа и вышли из земли Его». 이스라엘 범죄로 각국에 흩어졌지만 하나님의 그 거룩한 이름이 더러워졌습니다. От того, что они совершили грех пред Богом, да, поэтому были рассеяны, и они обесславили святое имя Божие. 예, 그 땅에서 쫓겨났다는 것이 Что 그런 они были 내용들입니다. изгнаны из своей земли. 예, 그래서 하나님께서는 거룩한 이름을 아끼셨습니다. Поэтому Господь для того, чтобы восстановить это святое свое имя и доказать. 예. 자, 에스겔서 39장 28절 말씀인데요. Иезекииль 39 глава 28 стих. 예. «И узнают, что я Господь, Бог их, когда, рассеяв их между народами, опять соберу их в землю их и не оставлю уже там ни одного из них». 예, 약속한 그 땅에 한 사람도 남기지 않고 다 돌아가게 하실 것을 말씀하셨습니다. Господь Бог также дает свое обещание о том, что ни одного из них не оставит в чужой стране, всех их возвратит в обещанную землю. 예. 에스겔서 36장 24절에요. Иезекииль 36 глава 24 стих. 예. «И возьму вас из народов, и соберу вас из всех стран, и приведу вас в землю вашу». 예. 다
모아서 들어가게 할 것이다. Всех вас приведу в землю вашу. 예, 어떻게 돌아갈지도 다 기록하셨습니다. Господь также написал о том, как же они возвратятся. 예, 이사야 성경 43장 5절 6절 말씀인데요. Исайя 43 глава 5-6 стихи. «Не бойся, ибо я с тобою, от востока приведу племя твое, и от запада соберу тебя, северу скажу, отдай, югу не удерживай, веди сыновей моих издалека и дочерей моих от концов земли». 예, 이 말씀처럼 동서남북에서 다 돌아오게 И 하셨습니다. как в этом стихе говорится, Господь соберет со всех концов земли, с востока, с запада, с севера, с юга. 예, 북쪽에서 오기 힘든 사람들은 자유롭게 올 수 있도록 하나님께서 열으셨고, Те люди, которые находились на севере, а до этого были такие проблемы, для того, чтобы возвратиться в свою землю, Господь Бог говорит, да, что северу скажу, отдай. Теперь без никаких трудностей, проблем могли, чтобы возвратиться в свою землю. 예, 묶여져 있는 남쪽에 있는 사람들은 구출해서 돌아오게 Те 했습니다. люди, которые находились на юге, чтобы Господь говорит, да не удерживайте, всех отпустить. 예, 에스겔서 36장 9절 10절 말씀인데요. Иезекииль 36 глава 9-10 стихи. «Ибо вот я к вам обращусь, и вы будете возделываемы и засеваемы, и поселю на вас множество людей, весь дом Израиля, весь, и заселены будут города, и застроены развалины». 예, 이스라엘 민족이 들어가서 할 일도 아주 자세하게 기록을 Господь 했었습니다. Бог заранее сказал, израильский народ, возвратившись в свою землю, чем они будут заниматься? 예, 건축하고 심을 것이다. Что будут также возделываемы, засеваемы. 예, 에스겔서 36장 34절 35절에는 그 땅이 이젠 에덴 동산과 같이 될 것이다 말씀하셨고, Иезекииль 36 глава 34-35 стихе говорится, как эта земля изменится, преобразится, как сад Эдемский. 예, 36절 끝에는요. 36 стих в конце. 예. 자, 내가 얘기했으니까 이루리라 «Я, 말씀하셨습니다. Господь, сказал и сделал». 예. 하나님 여호와께서 말씀하셨으니까 여호와께서 이루실 것이다. От того, что сам Господь говорит эти слова, поэтому Он же сам исполняет. 예. 이스라엘 민족이요. 돌아가고 있습니다. Израильский народ возвратился, возвращается ныне тоже. 예. 이스라엘 가수인데요. Вот он, еврейский известный певец, 예. 이스라엘 민족이 돌아올 것을 노래하고 있습니다. обращается ко всем евреям, живущим в этом мире, и через эту песню призывает их в свою землю. 예. 지금도 돌아가고 있습니다. Сейчас тоже они возвращаются. 예. 지금은 이렇게 보기 좋고 살기 좋은 곳이지요. Вот сейчас, да, вот какая страна преобразилась в какую прекрасную страну. 이스라엘 민족이 Теперь сияет 돌아가는 улыбка на лицах ваших. Обращаюсь ко всем вам, возвратитесь, возвратитесь. Все евреи, возвратитесь к себе домой. Домой к себе возвратитесь. 예, 이렇게 지금도 돌아가고 있어요. И 하나님의 сейчас 역사 가운데 있습니다. тоже, да, вот через дела Божии, через того, как Бог действует, израильтяне, они возвращаются в землю свою. 피와 눈물에 곧 피운 약속의 땅이라고 되어 있는데, На обещанной земле пролиты слезы и кровь. 예, 갔을 때는요, 처음에 들어갔을 때는 광야였습니다. Когда они 황무한 возвратили 땅이었습니다. свою землю, их земля выглядела так пустынею. 독립한 그날 다음 날부터 전쟁이 있었어요. Когда они объявили свою независимость, на следующий день пришли их враги для того, чтобы воевать. 예, 총을 가지고 그 땅을 개척했습니다. Вот они и воевали, и в то же время обрабатывали эти все земли 예. свои. 황무지 일거 젖과 꿀의 땅으로 바뀌었다. Залежная земля, где течет молоко и мед. 예, 이렇게 바뀌었습니다. Вот они начали возделывать эту землю. 이런 땅들이 이렇게 바뀌었습니다. Таким образом, да, происходили такие изменения. 예, 이런 땅들이 이렇게 바뀌었습니다. В такую землю. 이렇게 바뀌었습니다.
하나님께서 그렇게 하셨습니다. Господь Бог совершил это все. 예. 에스겔서 37장은 집에 가서 한번 읽어보시고요. Пожалуйста, домой придете, Иезекииль 37 главу прочитайте. 예, 이스라엘 민족이 독립하고 아주 강한 민족이 됐다는 내용들입니다. И пишется там такое содержание, что Израиль, возвративший свою землю, становится сильным государством. 예, 이스라엘 민족을 잘 나타내는 나무가 있습니다. Есть также дерево, которое символизирует Израиль. 예, 그것이 무화과 나무인데요. Это есть смоковница. 예, 마태복음 24장 32절 33절에 Евангелие от Матфея, 24 глава, 32-33 стихи. 예, От смоковницы возьмите подобие, когда ветви ее становятся уже мягкие, пускают листья, то знаете, что близко лето. Так когда вы увидите все сие, знайте, что близко пред дверях. 예, 무화과 나무는요 봄이 되면은 그냥 가지채 있습니다. Смоковница, это дерево, отличается тем, что когда весной начинают зеленеть все деревья, это дерево становится также без никаких изменений, 죽은 것처럼 보입니다. будто как мертвое дерево. 예, 이처럼 Сухое. 이스라엘 민족은요 환란을 겪을 때 죽은 나라처럼 보였습니다. Точно так же казалось, да, когда израильский народ проходил через все эти страдания, мучения, думали, что нет Израиля, исчез. 근데 여름이 되면은 무화과 나무는 살아있는 것을 보입니다. Но когда наступает лето, эта смоковница, дерево показывает, что это живое дерево, не сухое, не мертвое. 예, 이스라엘 민족은 지금 아주 강한 나라, 힘 있는 나라, 부유한 나라가 됐어요. Израильская страна сейчас считается самой богатой страной, самым сильным государством. 이것은 하나님께서 심판할 때가 가깝다는 것을 알려줍니다. Восстановление Израиля очень хорошо нам показывает время Божие, что суд Божий близок к нам. 예. 이스라엘 역사가 끝날 때가 다가왔다. 알려주고 Что 있습니다. время, да, вот, подходит к концу, как придет конец этому миру. 이때는 그리스도께서 다시 오시고 세상을 심판하실 때입니다. То есть это время тогда, когда Иисус придет во второй раз на эту землю и совершит свой суд. 예, 이처럼 복음의 말씀이 전해져서 은혜로 영원한 생명을 얻는 기회가 없어진다는 Это также 그때입니다. показывает время Божие, что тогда не будет таких возможностей, чтобы человек мог услышать это Слово Божие и получил жизнь вечную. 예, 우리에게 이렇게 말씀을 듣고 믿을 수 있는 기회가 끝난다는 뜻이에요. То есть у нас тоже не будет никаких возможностей для того, чтобы получить эту Божию благодать. 예. 어떻게 해야 되겠습니까? Что нам нужно делать тогда? 끝나기 전에 До 이 того, 문제는 как 해결해야 되겠죠. закончится, да, придет конец этому времени, мы должны будем разрешить эту проблему с душою. 예, 우리가 이런 말씀을 듣고 기회를 얻을 때가요 많지 않습니다. Потому что не всегда впредь будут такие возможности нам слушать такое Слово Божие. 예, 그래서 이번 기회에요 끝까지 말씀을 들으시기를 부탁을 드립니다. Поэтому хотели бы вас попросить, чтобы до конца послушали это Слово Божие. 그래서 하나님 확실히 알고 믿고요 영원한 생명을 얻으셔야 Чтобы в 됩니다. действительности познать Господа Бога, поверить и обязательно получить жизнь вечную. 예, 내일은 우리 시대와 앞으로 있을 일들에 대해서 좀 말씀을 드리겠습니다. Завтра мы с вами поговорим о всех тех делах, которые происходят в наше время и что ждет в 예, будущем. 계속 오시기가 쉽지 않다는 거 잘 압니다. И, конечно, я тоже понимаю, что каждый день приходить сюда вам нелегко. 그래서 부탁하는 거예요. Поэтому каждый раз я вас прошу, 여러분 각자의 영원한 생명을 위해서 꼭 참여하세요. потому что вы должны принять участие ради самих себя, ради своей души, ради того, чтобы получить жизнь вечную. 예, 기도하겠습니다. Вместе помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, Отец, благодарим Тебя. 오늘도 이스라엘 민족을 통해서 하나님을 알 수 있도록 해주셔서 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты дал нам возможность познать Тебя через историю Израиля. 이스라엘 통해
우리에게 주신 교훈을 헛되이 버리지 않도록 인도해 주시옵소서. Через историю Израиля, Господь, помоги, чтобы мы могли бы получить важное поучение для себя. 참석한 귀한 심령 붙잡아 주시옵소서. Чтобы Ты, Господь, благословил всех слушающих. 예수 그리스도의 이름으로 기도드렸습니다. Молимся именем Иисуса Христа. 아멘. 예, 이상 마치겠습니다. 조심해서 가시기 바랍니다. На этом сегодня закончим. Будьте осторожны по дороге домой. Встретимся завтра. 예, 내일 꼭 오시기 바랍니다. Завтра также ждем всех вас в 5 часов. 예, 감사합니다. До свидания.